Наступила середина июля, лето в этом году отличилось щедростью, жаркие дни сменялись обильными дождями, что способствовало буйному росту трав. С первыми проблесками зари тракторист Михаил отправился в поле, чтобы за свою смену успеть собрать как можно больше сена. Его ждала кропотливая работа — сгрести уже скошенную, подсушенную солнцем траву в аккуратной валке, чтобы затем спрессовать ее и отправить на долгие зимние месяцы. В этом году наши животные точно не будут голодать, с удовлетворением подумал Мишка, оценивая масштабы уже проделанного. И правда, запасы сена обещали быть внушительными. Главное успеть убрать его до новых дождей, чтобы оно не отсырело и не потеряло своих питательных свойств. Зимой же коровы и лошади с удовольствием будут вспоминать это лето, жуя ароматное сено, собранное из лесных и полевых трав, вдыхая его ушедший летний запах. Несмотря на то, что его профессия не пользовалась особой модой и престижем, Михаил искренне любил свое дело. Пускай он часто бывает перепачканным машинным маслом, а руки его от работы стали черствыми и шершавыми, зато он мог создавать что-то этими руками, а не просто перекладывать бумажки с места на место в каком-нибудь офисе, делать вид, что его работа крайне важна. Парень вновь улыбнулся сам себе, сидя за рулем трактора. Сегодняшний день был отмечен для него как точка отсчета, как кульминация всех его надежд. Он наконец-то готов был произнести заветное слово, предложить руку и сердце Алене, той, чья любовь стала для него смыслом жизни. Произнося ее имя, Михаил ощущал сладкое предвкушение, и перед его внутренним взором возникал образ Алены, освещенный ее пленительной улыбкой. Алена приехала в их село по распределению 2 года назад по программе «Сельский доктор». С первых дней она стала для местных жителей символом заботы и профессионализма, завоевав их искреннее уважение. Пусть поначалу ей и приходилось преодолевать трудности, самостоятельно разбираясь в хитросплетениях болезней и недугов, но она не сломалась, закаляя свой характер и оттачивая мастерство. Михаил с теплотой вспомнил их первую встречу, и по лицу растеклась улыбка. Тогда Алена, еще совсем чужая в их краях, спросила у него дорогу к сельсовету. А он, занятый починкой своего железного коня, что-то буркнул ей в ответ, но, повернувшись к ней, тут же растаял. На него смотрела девушка с косичками, с букетом полевых цветов в руках, а на глазах ее, кажется, заблестели слезы от его грубого ответа. Михаил, осознав свою ошибку, немедленно принялся извиняться и успокаивать девушку, а затем и вовсе предложил ей поездку в магазин на своем тракторе. Теперь, когда напряжение рассеялось, она лишь весело смеялась, принимая его ухаживание. Уже 2 года минуло, пронеслось в голове у Мишки, когда он, крепче сжимая руль, выезжал на новую делянку. И чего я ждал? Мог бы давно предложение сделать. Мать права, я нерешительный, мямля. Но сегодня ничто не помешает, сегодня я обязательно сделаю это, твердо пообещал он себе. Прибыв на новый участок, Михаил оказался в окружении леса. Это была просторная лесная поляна, где уже много лет люди заготавливали сено. Травы здесь были особенно сочными и душистыми, ведь это было истинное царство природы. Вокруг неустанно трещали кузнечики, порхали стрекозы, а где-то вдалеке раздавался ритмичный стук дятлов по стволам деревьев. Даже увидеть рыжий бок лисицы или длинные уши зайца, выглядывающие из высокой травы, здесь было не в диковинку. Привыкший с детства к окружающим красотам, парень их совершенно не замечал, воспринимая как должное. Его мысли были далеко отсюда. Внезапно, подцепляя очередной клок будущего сена, он увидел в траве маленькую собаку. Вот дуреха, чуть на вилы не попала.
Лежит, хоть бы ей что, даже с места не сдвинулась. Возмутился он такому беспечному поведению животного. Да и вообще, откуда она тут взялась? До деревни-то далековато будет. Неужто с дальней фермы вернулась? Размышлял Михаил. Он заглушил двигатель и выскочил из кабины трактора, решив отогнать собаку и немного передохнуть. Но, сделав несколько шагов по направлению к находке, он был поражен и даже испуган, поняв, что перед ним не собака вовсе, а дикая бродячая кошка со своим выводком. Мужчина застыл как вкопанный, совершенно не представляя, что делать дальше. Броситься назад? Но ведь всем известно, что кошки, как и собаки, инстинктивно преследуют убегающих. Он начал медленно отступать, не сводя глаз с серой мамаши. Но почему она ведет себя так странно? Внезапно парня осенило: кошки обычно избегают людей, и увидеть их в лесу гораздо сложнее, чем в лесу. А это даже трактора не испугалась, не сдвинулась с места. И котята с ней. Больная, наверное, подумал Михаил, разглядывая лесную жительницу. И тут до его ушей донесся какой-то неестественный, чуждый этим местам писк. Кошка встревожилась, поднялась и начала что-то обнюхивать. Звук повторился, и на этот раз Мишка отчетливо осознал: это был не просто писк, а настоящий плач крошечного ребенка. Откуда он взялся, оставалось загадкой, но кошка самоотверженно согревала его своим теплом. Увиденное повергло парня в ступор. Неужели это сон? Или я теряю рассудок? Мелькнуло в голове. Бесчисленные «как?», «откуда?», «почему?» терзали его, не находя ответов. Было понятно только одно: кошка сознательно спасла жизнь этому ребенку, а теперь показала его человеку, чтобы тот позаботился о нем. Теперь речи не было о том, чтобы закрыться в своем тракторе и уехать отсюда, забыв эту историю, как будто ее никогда и не происходило. Михаил знал, что должен забрать ребенка, чего бы это ни стоило. Он медленно подошел к кошке, его взгляд метался между ней и малышом. Казалось, кошка поняла его намерение. Она неспешно встала, обнюхала своих котят, будто проверив их, и бесшумно исчезла в высокой траве. Михаил присел рядом с найденышем. Осторожно, словно боясь причинить вред, он взял его на руки. Малышка, увидев его, улыбнулась своим еще беззубым ртом, и от этого что-то сильно ёкнуло в груди парня, заставив его глаза увлажниться. Как же можно такое создание и выбросить, словно мусор? Негодовал парень. Что же вы за люди такие, что дикая бродячая кошка больше добра выказывает, чем вы к собственным детям? Внутри него бушевали гнев и недоумение, если бы только он мог найти тех безответственных родителей. Он бы им показал. Но кто они и где их искать, Михаил не имел ни малейшего представления. Теперь он отвечал за этого малыша. Схватив телефон, он позвонил Алене. «Алена, у нас чрезвычайная ситуация. Представляешь, я нашел ребенка в лесу. Вернее, кошка меня к нему привела», — выпалил он, торопясь рассказать обо всем. После секундного молчания Алена ответила: «Миша, ты что, перебрал? Какие кошки, какие дети?» Но детский плач, донесшийся из трубки, заставил ее изменить тон. «Где ты?» «Я сейчас приеду». Вскоре Алена, вместе с участковым, уже были на поляне, где ждал Михаил. Осматривая найденного ребенка, девушка снова услышала невероятный рассказ о кошке, но поверить в это было выше ее сил. С легким замешательством участковый приподнял фуражку и потер затылок.
Но примятая трава с отчетливыми следами говорила сама за себя, подтверждая версию Михаила. Не доверять ему не было никаких причин. После оформления необходимых документов участковый покинул место происшествия, оставив малышку на попечение Алене. Михаил подошел к своей девушке, которая бережно держала найденную девочку. «Миш», — обратилась она к нему с нежностью, — «если родители не найдут, давай оставим ее себе». Я уже придумала ей имя Маша. «Давай», — внезапно согласился Мишка. «Только для этого нам кое-чего не хватает», — объявил он. «И чего же?» — с любопытством спросила девушка. Мишка порылся в кармане и извлек небольшую коробочку. «Вот чего. Выходи за меня, Аленка. У нас ведь уже и ребенок есть», — произнес он смущенно и радостно. Девушка улыбнулась и, погладив Мишку по щеке, нежно поцеловала. «Конечно, да. Я всегда мечтала о таком муже, как ты, ура, тихо, чтобы не разбудить Машу», — ответил Михаил и заключил будущую жену в объятия. Прошло 2 года с того дня, как Михаил нашел Машу в лесу. Теперь девочка уже бойко носится по дому, с энтузиазмом помогая маме заботиться о младшем брате Сереже, которому исполнился всего год. Хотя она еще многого не умеет, ее старания безграничны. Многое изменилось за эти годы. Но одно осталось неизменным — благодарность Алены и Михаила той серой бродячей кошке, которая оказалась человечнее некоторых из называющих себя людьми. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!